Вы будете удивлены, но эту укладку я сделала не на Dyson. Несколько месяцев я уже пользуюсь стайлером от Cutis, который стоит в 10 раз дешевле. У него в комплекте также много сменных насадок. И спустя время хочу поделиться с вами впечатлениями. На моих волосах вообще редко держится какая-либо укладка, кроме прямых волос. Но тут, на удивление, даже после влажной погоды остается классный объем. А кудряшки не разваливаются. На каждую сторону, кстати, разная насадка. Он крутит не за счет температуры, а за счет потока воздуха. Поэтому представляете, как берегутся волосы. Накручивает волосы он сам, а весит он всего лишь 374 грамма, поэтому даже рука не устает, как от некоторых стайлеров. За все время ни капли не пожалела, что его заказала.